субботу 26 декабря состоялся финальный выпуск шоу «Ледниковый период». Победу одержали Ольга Кузьмина и Александр Энберт. Второе место заняли Чепуренко и Хохлова. Ну а заключительное третье место досталось Тодоренко и Костомарову. Ольга Бузова и Дмитрий Соловьев тоже не остались без награды. Они получили приз зрительских симпатий. Пара показала номер под песню «If You Go Away». Судьи очень вдохновились их техникой и артистизмом и поставили им наивысшую оценку – 12 баллов. Татьяна Тарасова даже показала фирменный жест Ольги Бузовой – «Love». В конце Ольга Бузова поблагодарила судей за теплые слова и обратилась к своим родственникам с благодарностью за поддержку. Анечка, я тебя люблю, моя сестренка. Бабушки, бабушка Тома, бабушка Алла, для вас, ваша девочка. Папа, все наши люди, все наши поклонники. Вы не представляете, как я ощущаю вашу любовь и вашу силу.